Я на Пасху приготовила вот такие, ну, это куличами, конечно, назвать нельзя, потому что это, ну, типа кексов, что-то такое. Ну, мой куличи вообще не любит. Я делала несколько раз, он сказал, да, фигня какая-то сухое, все мне не нравится. Ну что, очень получился вкусный, но это не кулич, это творожный, наверное, кекс называется. Вот это тесто творожное, а внутри лимонный курт. Ну, очень вкусно, но, конечно, не кулич. Ну, главное, выглядит как кулич, и все. Если хотите, напишите, я вам дам ссылочку, как его готовить. Начинаем праздновать Пасху в 7 вечера. Под музыку церковную колокола у нас бьют. Вот такие. Это у нас будет аперитив. Брускеты, овощи, орешки. Кто во что гораст, короче. Привет, друзья! Вы на канале Свистич. Меня зовут Ирина. Это канал о вышивке крестом и о моей жизни. И я начинаю свой влог. У нас сегодня второй день Пасхи. И это выходной день. И мы только что с Лулу ходили гуляли. И я сразу вам об наболевшем. Это вообще... Я не знаю, как ее отучить, эту Лулу, от того, чтобы она не прыгала на велосипедистов и на кто бегом занимается. Это какой-то кошмар. Я уже что-то только не делала. Там на этих курсах нас учили, что надо ее отвлекать там этими своими конфетками, там, вкусняшками и всякое такое. Ничего не действует. Она когда видит велосипедиста особенно... Какие там вкусняшки, какое там внимание на меня, ноль, она вообще. И вот этот ангелочек, она просто там, сейчас чуть не убили мы этого велосипедиста бедного, она у меня выдрала из рук поводок и рванула, и прям перед этим велосипедистом тот бедный еле остановился, чуть не перекувыркнулся с этого велосипеда, и капец. Я уже не знаю, где гулять, а эти же велосипедисты тоже, они ж повсюду. Тут какая-то неоглашенная война между велосипедистами и между собачниками. И навстречу шли собачники, и они меня, естественно, поддержали, что да, должен быть этот звоночек. Я сзади не вижу, что приближается этот велосипедист, и он же бесшумный, он не слышит. Короче, кто имеет собак, как вы с этим боретесь, и как у вас это дело проходит? Я не знаю, что делать реально. У нас вот такая красота, наконец-то солнечные денечки, пионы буйствуют вовсю, цветут. Эти японские клены такие яркие, пока еще от жары. Даже вот у меня папоротник, думала ему каюк. Ну вот, видишь, выпустил новый, какой нарядный стоит, красивый. А я открыла вышивальный сезон на улице. Ура, ура! Под сводом из гортензии и вышиваю тюльпаны. И смотрю Катю Лимонку. Так, ну а теперь о вышивке. Я вот, как видите, в данный момент вышиваю этот тазик и уже почти добралась до конца. Мне осталось здесь, пальцем, извините, не взяла ножницы. Остались здесь бабочки довышивать, и потом здесь будет, ну, на чем оно стоит, и рамочка. И, в принципе, я хочу посвятить ну, как можно больше времени, и если все будет хорошо, если мне это удастся, закончить на этой неделе эти тюльпаны. Было бы вообще просто замечательно. Ну, красивые, просто слов нету, замечательные какие тюльпанчики. Многие их вышивают, и я в стороне не осталась. Хотя они и отцвели у нас уже, к сожалению. Не получится мне снять на фоне моих тюльпанчиков, но ничего страшного. Вот, будут меня радовать весь год. Эти не отцветут. У меня очередная попытка заняться спортом. Еду в спортзал. Кто как я? Купил абонемент и считает, что он уже позанимался спортом. Я не понимаю. Раньше я с таким большим удовольствием ходила в спортзал. Сейчас, ну, я себя просто
тупо заставляю подниматься и идти. Если я хожу раз в месяц, а эти спортзалы, они же такие хитрые, они продают абонемент годовой. Ты не можешь купить, ты можешь платить помесячно, но выплатить надо весь год. И я вот иду сегодня, позанимаюсь и отменю, и надо за 2 месяца предупредить, что ты отменяешь свой абонемент. В противном случае они автоматически продолжаются, эти абонементы, и ты платишь следующий год. Если ты прошляпишь эти 2 месяца, то с тебя еще сдерут деньги. Ну, короче говоря, я не знаю, как себя заставить заниматься спортом. А сейчас с Лулу так вообще я хожу по 2 раза в день на прогулки, особенно когда хорошая погода. И мне вообще тупо не остается времени ходить в спортзал. Нет, время, конечно, есть, но и мне что-то желания особого нету. Кто со мной? Поднимите руки. Господи, месяц перерыва, а такое чувство, что ты вообще никогда в жизни занимался спортом. Ручки, ножки трясутся. Я делала сегодня йогу, а в определенный момент она там сказала, теперь можете лечь, и когда вам пойдет, и закрыть глаза. Да у меня уже ползанятия глаза закрыты, чтобы не вылезли от напряжения. Да, конечно, надо заниматься регулярно, чтобы потом, я не знаю, сегодня, наверное, Лулу останется без прогулки. Cosa stai facendo tu? Мупи. No. Лулу. Итак, посмотрим, что же мне удалось навышивать вчера, после того, как Лулу сначала сперла она фломастер, которым я выделяю эту свою схему. И пока я гонялась за ней по всему полю, вот этому, чтобы вы понимали, она бросила фломастер и бегом-бегом прибежала сюда и схватила мою вышивку. И потом я еще полдня гонялась за ней. Вышивка, к счастью, не пострадала, как вы видите, все нормально. Только обслюнявленная она вся была. Ну и вот, смотрите, у меня вот здесь это, наверное, полянка с травкой или что-то такое. И я ее практически уже довышивала. Здесь мне осталось 1,5 ряда дошить. И потом вот такие наискосок здесь будут более темного цвета, зелененькие крестики. И все. И потом мне останется на горшке сделать здесь бэкстич, естественно, бисер и рамочка. Ну, все, да не все, как обычно, все. Ну, мне кажется, я вчера очень даже замечательно повышивала. Вот такой приличный кусочек. Вот это все зелененькое. Ну, я еще этот тазик дошила, и вот это все зелененькое я вчера вышила. И, как видите, здесь я до конца еще не дошила. Она гоняла без иголки. Эту иголку я уже потом оставила, так что не переживайте. С этой Лулу все в порядке. Боже, это Лулу, это какая-то террористка. Она моего бедного мужа затерроризировала. Она хочет все время, чтобы ей только уделяли внимание 24 часа в сутки. И если с ней не играют, вот вы слышите, она начинает жаловаться. И она начинает кусать моего мужа, чтобы он с ней играл, бросал ей мячик и всякое такое прочее. И она доходит до такого состояния, что он уже ее хочет отлупить. Но чтобы этого не случилось, я ее привязываю поводком к кухонному столу. И первый раз, когда я ее привязала к кухонному столу, я вспомнила, мы когда были малые, ну как я была еще маленькая, еще брата там, наверное, не было, так мне лет было, наверное, 5-6. Мы ездили отдыхать в Кирилловку на Азовское море. И там была тетенька, бабушка, ну, тетенька, наверное, такого возраста, как я сейчас, может, даже моложе. И
которая сдавала, собственно, комнаты в своем доме. Ну, там даже не в доме, а там вокруг дома были вот так сараи настроенные. Ну, вот здесь двор внутри со столом, там обедали, ужинали. А вот в этих сараях она сдавала, ну, кровати стояли, и она там сдавала эти кровати. И у нее, короче, был внук, ну, наверное, такого же возраста, как и я был, тоже лет 5-6 ему было, но я что-то так хорошо запомнила. Он все время убегал на море купаться. И она же, ну, переживала, наверное, чтобы же он не утонул. Она его привязывала, там на улице стояла кровать. И металлическая, знаете, такие старые металлические кровати еще с этой самой, с таким, как это называется? Ну, металлическая, не матрас, а вот эта пружинная такая штука, на которую матрас кладут. И, короче, этот пацан, как полкан, сидел там привязанный к этой кровати целый день, но все равно ему иногда он умудрялся развязаться и все равно смыться на море купаться. Это я сейчас понимаю, что она, ну, переживала, у нее хозяйство, там у нее коровы и свиньи были, и молоко мы у нее там покупали, ну, что там только не было, и куры там, и все, и, короче, она целый день, только как еще эти постояльцы, она как белка в колесе крутилась, а тут этот внучок вечно убегающий. Ну, короче говоря, я когда Лулу привязывала к столу, вспомнила этого пацана. Вот так бывает. Буду продолжать вышивать тюльпаны. Как и предполагалось, 50% скидки на яйца. Мы скупились, надо разобрать все, что накупила. Купила 2 килограмма клубники, килограмм съесть, килограмм сделать. Варенье, такой у нас этот самый сахар с желатином продается. Буду делать. И очень быстро, там 5 минут и делается это мармелад. И вместо того яйца, что вам показывала, купила вот эту шоколадку. Это моя любимая шоколадка Ракуза. И вот будете когда в Швейцарии, она недорогая, но она очень-очень вкусная. Ну, по сравнению с другими шоколадом. День ото дня не лучше. Думаю, так, пойду в лес. Все-таки вероятность велосипедистов в лесу меньше, чем по дороге. Ну, что вы думаете? Идем, мы идем. Тут навстречу бегут нам без поводка, без ничего 2 шотландские овчарки, знаете, которые овец пасут. Они, естественно, эту принимают за овцу. И тут начинается битва не на жизнь. Лоло! И вернуться надо, конечно, и воды попить грязной. Короче, я поругалась с этой теткой, что она... У нас вообще запрещено без поводка ходить с собаками, гулять. Только в вольерах, там, где специальные парки для собак, можно отпускать. Ой, ну, в итоге это... Идет ей хоть бы шо. У меня сердце до сих пор выскакивает. Капец какой-то. Думала, будет собачка. Буду ходить, гулять с собачкой, медитировать. Расслабляться. Расслаблилась. Тотальный стресс. Это капец какой-то. Если вы думаете, что мы не встретили велосипедистов в лесу, мы их встретили, блин. Да. Вот обрезаем пионы. После дождя видите, что случилось с пионами. И печалька. Очередная порция варенья клубничного, потому что предыдущую порцию уже кое-кто съел. Ну, видите, я немного делаю, поэтому она исчезает очень быстро. На завтрак кое-кто очень любит с хлебушком, с маслицем такую мармеладку. Так что планировала сегодня вам показать уже готовую работу, но, как обычно, не срослось. И почему? Сейчас вам все расскажу. Вместо того, чтобы вышивать вчера, то есть позавчера, вот эту рамочку, я получила сообщение от 123 Stitch. Вы знаете, когда там тебе что-то надо, а его нет в наличии, ты можешь оставить свой имейл, и они тебя оповещают, когда оно есть в наличии.
И тут я собираю на один проектик ниточки хитрые, и их не было в наличии. Короче говоря, я поставила, чтобы мне прислали оповещение, и вчера я получила оповещение, то есть позавчера я получила оповещение, что есть ваши ниточки, приходите, покупайте. Я захожу, беру эти ниточки. Ниточки стоят $3, а доставка к нам $7. Думаю, ради одних ниточек 2 раза переплачивать, 3 раза переплачивать, нет смысла. Посмотрю-ка я, что там еще есть, и что-нибудь себе навыбираю. И представляете, я часа 3, наверное, там перелистывала, перелопатила весь этот 1, 2, 3 стич. То мне не нравится, то мне хочется такого чего-то, чего нет в наличии. Короче говоря, я там поставила еще себе этих колокольчиков, чего нет в наличии, чего мне хочется, что мне теперь будет, наверное, каждый день приходить эти оповещения. И, как обычно, по одному экземпляру. Короче говоря, я 3 часа провтыкала в телефон, и вечер прошел, и потом я поняла, что я, извиняюсь за мой плохой французский, просрала весь вечер вышивальный, и все это отложилось на следующий день. Вчера, видите, вот я начала эту рамку, и вот я эту рамку, половину рамки, скажем так, повышивала. Осталось мне полрамки вышить, но она быстро вышивается, только главное вот здесь не запутаться, где эти дырочки для бисера оставлять. И потом мне останется бисер. И план атаман был сегодня уже готовая работа, видите. Так самое ужасное, что я так и не заказала эти ниточки. Я подумала, фигню какую-то брать. У меня и так уже столько всего понакуплено. И оно лежит, и я уже понимаю, что половину из того, чего оно лежит, я вышивать не буду, потому что оно мне уже не интересно, мне не хочется. И опять набирать, и опять оно будет лежать, и опять я не тот человек, который умеет продавать. Знаете, девчонки там, это пусть типа пенсионный фонд, не выщу, так продам. Да, я не то, что продать, я даром буду отдавать, никто не возьмет, такой из меня продавец. Так что вот, и в итоге ничего. Сегодня мне пришло еще 2 оповещения, там еще пришли, там мне не хватало достаточно ниточек. И я теперь опять буду рыть, там перекапывать этот 1, 2, 3, и это я, наверное, все-таки сделаю потом, после того, как я хотя бы вышью рамку, хотя бы без бисера, хотя бы рамку. Посмотрим, что мне удастся завтра. Та-дам! Друзья, не буду таить интригу. Я это сделала. Я закончила мои прекрасные тюльпаны. Как сказать, мои. Их, наверное, миллион вышили. Но они того стоят, потому что они действительно прекрасны. Посмотрите, какая красота. Я понимаю, что все это не передается через камеру. Это я буду банально и повторю то, что говорят каждый раз, показывая наборы Милхила, что камера не передает всю красоту. Посмотрите, этот бисер в этой рамочке. Все просто, все быстро, логично. Бисера здесь совсем немножко. Вот в тюльпанчиках здесь немножко, вот в этих бабочках немножко. И в рамке. Но он зашивается вот таким образом, там отдельных закрепок нету. И потом еще же отдельное удовольствие в Милхиле пришивать бисер ниточкой мулине после
весенних кружев, и когда я этой бесцветной ниточкой Юли прозрачной пришивала, это ж жесть, это ж было вообще невыносимо. Я себя чувствовала, знаете, как вот тут портной из сказки про голого короля, когда они делали вид, что они шьют, тут у меня было такое чувство, что я действительно делаю вид, что шью, потому что эту ниточку, особенно вечером, вообще невозможно было увидеть. И это трэш. А здесь сел, включил себе сериальчик и погнал, заполняешь вот эти все дырочки. Тут менять ничего не надо. Один и тот же цвет. Одна и та же ниточка. Ты быстренько все это пришилось, все эти бисериночки. Здесь в этих бабочках тоже вот эти вот бисер один пришился, и все готово. В тюльпанчиках вот здесь совсем немножко. Ну, вообще восторг восторженный. Мне нравятся очень шикарные тюльпаны. У меня, ну, честно говоря, слов нету, чтобы передать свой восторг. Даже вот эта поляночка, ну или что это, на чем она стоит, прикольно как сделано, вот эти вот полосочки. Буквально на 1 тон отличается вот этот цвет, ну как оно классно выглядит. И вообще супер, супер. Браво дизайнеру, браво разработчику, браво художнику. Ну, все молодцы. И, конечно, самый большой молодец это я, что я ее вышила. Вот такая красота красивенная получается. Нравится мне очень. Как оформлять, я понятия не имею. В рамку, скорее всего, потому что, ну что, в подушку мне жалко ее, где-то будет она там валяться, эта подушка. Скорее всего, я ее оформлю в рамочку, и будет она у меня красоваться. И, на мой взгляд, это и не только весной можно выставлять, а круглый год, потому что такую красоту прятать куда-то, ну, просто какое-то кощунство, я считаю. Ну, посмотрим, давайте поближе. Вот такие бисерочек такой, бабочки такие. Здесь бисерочек пришивается. Вот этот тазик. Я смотрела, Катю Лимонко вышивает канал. Она говорит, мне больше всего здесь тазик нравится. Ну, мне больше всего тюльпаны здесь нравятся. И рамка, как это не странно прозвучит, рамка мне тоже очень сильно нравится. Красиво. Красиво. И вот так издали. Я помню, я вначале сомневалась насчет вот этих каких-то резких переходов на тюльпанах. Здесь, ну вот как вы видите, эти красные цвета, мне кажется, они даже не в одной тональности. Вот здесь бордовый, вот здесь розовый, вот здесь красный. И когда, ну, первые два, вот этот, наверное, какой я первые вышивала, вот эти 2 или 3 этих тюльпана, мне показалось какие-то странные тюльпаны, какие-то пятнистые. Ну, но сейчас вот смотришь вот так вот, просто идеально, просто прелесть, прелестная. Мне нравится. И я рада, что у меня второй весенний дизайн вышит. А что же у меня осталось из моего... Нет, давайте сначала я закончу с этим дизайном. Просто хотела, чтобы он полежал здесь. Полюбоваться еще на него. Он такой красивый. Так, по остаточкам. Остатков я слышала, многие говорят, что сейчас Милхил начал экономить, меньше ложить там всего. Я не знаю, у меня всего... Мулины, так, честное слово, мне кажется, хватит еще на 1 отшив. Ну вот реально, посмотрите, сколько его. Вот эта рамка вышивалась, она блендом вышивалась. Кстати, первый раз я в Милхиле бленд нашла. Никогда раньше, ну, не попадались мне наборы с блендами. Вот эти 2 ниточки в рамке идут. И смотрите, сколько их еще осталось. Зеленого достаточно осталось, красного. Да всех осталось.
Ну, бисер, да, бисера не хватит, естественно, однозначно его здесь. Ну, тем не менее, на случай какой-нибудь катастрофы, типа уронил, рассыпал, потом собрал, тебе дают такой хороший запас, что тебе хватит, если вдруг что случится. Ну вот, смотрите, так прилично еще осталось. Так что и иголочка здесь у меня. Так что на это пожаловаться я не могу. Mill Hill молодцы. Все мне понравилось, всем я довольна и всем я счастлива. Так, вернем красоту неземную в кадр. Пусть она здесь лежит, а я пока вам расскажу, что же там у меня по моему казино. Так, почерк у меня еще тут, но это не суть. Скатерть не брала ни разу, роза в окне один раз взяла, Мирабели ни разу не взяла, Эйфелевую башню ни разу не взяла. И зачарованный домик, по-моему, брала один раз, да? И такие прям весенние у меня, как вы можете видеть, Рената Паролин «Красная весна» и Serenità di Campania «Примавера» «Весна». Ну, вот Эйфелевая башня, она тоже. Но Эйфелевая башня может прокатить как и летний, как бы. И чтобы все-таки весной закончить весну, мне, наверное, надо сосредоточиться на Рената Паролин и на Serenità di Campania. Ну вот, как-то мне не особенно хочется их вышивать. Ну, давайте посмотрим, где я нахожусь. Так, Serenità di Campania. Это, как вы помните, эти ромашки. Так, где у меня превью? Не буду я сколько доставать, мне лень. Вот такие ромашки. Сколько их тут ромашек? У меня 3, а их здесь, о господи, их здесь много. Их 4, 5, 6, 7, 8, а их 8, короче говоря, еще 5 ромашек вышивать, и 3 бабочки еще вышивать. И надпись «Примавера». Ну, короче говоря, прилично еще этого дизайна вышивать. И но мне все-таки хочется его закончить, чтобы не откладывать. Все-таки он маленький такой, миленький. Ну, конечно, после таких ярких тюльпанов он кажется вообще какой-то невзрачненький, какой-то скромненький. Но, тем не менее, очень-очень милый. Так, и второе, это у меня Рената Паролин «Красная весна». Сейчас я его подложила, этот буклет, под тюльпаны. Сейчас покажу, что за «Красная весна», вдруг кто впервые и не видел. Вот она, «Красная весна». Что-то зима мне как-то веселее вышивалась, то ли потому, что у меня как-то не ассоциируется вот эта картинка с весной, честно сказать вам. Ну вот, по-моему, нету вот таких ярких красных цветочков весной. Ну, тюльпаны, вот, но здесь это ж не тюльпаны. Вот если бы это было какое-то розовое, какое-то нежное, белое, у меня была больше ассоциация с весной, а это у меня, ну вообще не весна ни разу. Вы как считаете, вам это ассоциируется с весной? Может, это ранняя весна, потому что здесь елки, вон, палки. Ну вот Red Spring, я не обманываю. Извините, качнула вас. И давайте же посмотрим, что я там навышивала на весне. Так, а на весне я навышивала вот. Да что ж этот штатив качается, вздыхает на ходу.
Вот я вышила эту панельку уже полностью. Я вышиваю сразу по ходу бэкстич, потому что здесь бэкстича довольно-таки прилично, как вы видите. Вот эти все веточки вышиваются бэкстичем. И поэтому я делаю это сразу, потому что потом, чтобы к этому не возвращаться. Ну и как видите, мне осталось само сердце вышить здесь. Вышивается оно несложно, несмотря на то, что тут частая смена нитки, как разные цвета. Но цветов немного, и за счет этого как бы на каждый цвет у меня своя иголочка, и поэтому оно как-то идет нормально. Ну вот, я вот здесь. Ну да, сердечко еще это осталось. И, наверное, на следующей неделе я сосредоточусь на вот этих двух проектах. Ну, посмотрю, как пойдет. Если оно действительно пойдет, меня так захватит, то да, очень хорошо. Если нет, ну что ж, как говорится, мы ж умирать не собираемся, что-то вышьем сейчас, что-то оставим на следующую весну, ничего страшного не случится. А на этой неделе, пожалуй, все. У нас сегодня суббота, у нас сегодня собачьи курсы. Пойдем мы тренироваться. Что-то мы тренируемся. Результатов пока особо я не вижу в наших тренировках. По-прежнему она кидается на велосипедистов, на собак и на всех остальных. Ну, короче говоря. Ой. Ну, в общем, такое себе. Вот еще разочек. Взглянем на эти прекрасные тюльпаны, которые меня очень сильно порадовали. А мне пора идти, потому как вы, наверное, слышите, там уже кто-то возмущается. Красота. Так что, друзья, я прощаюсь с вами. Я желаю вам всего самого наилучшего, вдохновения, прекрасных весенних деньков. И до следующего видео. Всем пока-пока.